Музыка – это гораздо больше, чем написано в партитуре. В рамках цикла программы «Столетие образования Северной Осетии» сегодня мы хотели бы поговорить о неоценимом вкладе дирижеров в историю республики, страны и мировую культуру. Осетинская школа дирижирования знаменита своей неповторимой манерой. Знатоки называют ее сдержанной и при этом полной энергии, вдумчивой экспрессии, артистизма, чуткости и страсти к великому искусству. Ее воспитанникам в своем большинстве не нужна дирижерская палочка. Движение их рук и кончиков пальцев, как видимая музыка. Повинуясь им, лучшие оркестры исполняют главный замысел большого искусства. Играя не по нотам, а как бы за нотами, проникая в самую суть произведения. Беседа обещает быть интересной и глубокой. В нашей студии знаковые фигуры в современной осетинской профессиональной музыке. Рада представить нашим телезрителям Тамерлана Хосроева, Ацамаза Макоева и Тенгиза Кумаритова. Уважаемые гости, нашу беседу мы предварим сюжетом, который был снят специально для нашей программы. Моя коллега Илина Кисаева собрала материал об осетинских дирижерах, которые прославляли и прославляют республику далеко за ее пределами. Далекий 1960 год. Московский государственный академический симфонический оркестр возглавила Вероника Борисовна Дударова, которым после руководила почти 30 лет. Огненный дирижер, королева бесов, Чингисхан в юбке. Так называли современники одну из первых в мире и первую в Советском Союзе женщину-дирижера. Вероника Борисовна в этом плане была совершенно, я бы сказал, вот воплощением такой фантастической женщины, которая своей волей 120 человек, я говорю, вот так играть, я вот так вам покажу, и вы будете играть. И они играют. И они воплощают эту великую музыку, которую она играла. Каково ее влияние на творчество наших тогда советских композиторов, очень много премьер осетинских композиторов, она именно, Вероника Борисовна, провела. И это очень огромный вклад. Родилась Вероника Борисовна в городе Баку в 1916 году в осетинской семье княжеского рода Дударовых. С малых лет она училась в детской музыкальной школе для одаренных детей при Бакинской консерватории по классу фортепиано. Именно там, по ее словам, Стефан Штрассер, венгерский композитор, привил ей любовь к дирижерскому мастерству. Продолжила музыкальное образование Дударова уже в музыкальном училище при Ленинградской консерватории. В 1947-м она окончила дирижерский факультет Московской государственной консерватории. Однако впервые в качестве дирижера дебютировала еще в 1944-м в Центральном детском театре в Москве. Годы шли, и с 1960 по 1989 Дударова была главным дирижером и художественным руководителем Московского государственного академического симфонического оркестра. В 1991 году Вероника Борисовна создала Государственный симфонический оркестр и стала его главным дирижером и художественным руководителем. Дударова осталась в памяти современников как исключительно самобытное, тонко чувствующее произведение женщина-дирижер. Сила ее характера нашла отражение в экспрессивной манере исполнения. Вот она приехала к нам на гастроли и сломала ногу. Сказала, концерт не отменяется, и репетиции не отменяются. И она в кресле, в филармонии, в кресле инвалидном, она всех поставила на уши, можно так сказать. Ну как, это ж какой силы надо обладать, темпераментом и, я бы сказал, тонкостью,
как подойти к этому. Чтобы никто не говорил, ой, хромоногая выехала. Нет, выехал дирижер, мастер своего дела. Вероника Борисовна многократно демонстрировала преданность и самоотверженность искусству, даже в самые трудные годы жизни. Даже когда мы в Москве выступали, и нужно было, она открывала концерт, это был, по-моему, 96-й год, и это было очень трудно и трагично, потому что за 2 дня до этого скончался ее супруг. И она пришла на концерт, провела репетицию, провела все, выступила, да, выложилась. За свою более чем полувековую творческую деятельность Вероника Дударова с крупнейшими оркестрами записала музыку к около 50 фильмам, стала обладательницей государственных премий и наград. Этот инструмент был давно списан, и мне удалось его восстановить, как смогли. Но, во всяком случае, до сих пор наши студенты занимаются на этом инструменте. Восстановить. А главное, что он для меня дорог, потому что на этом инструменте играли мои друзья. Валерий Абисалович Гергиев, Вагарша Хачатурян. В стенах Владикавказского колледжа искусств выросло не одно поколение остинских дирижеров, которые известны не только по всей стране, но и всему миру. Один из них – маэстро Валерий Абисалович Гергиев, чье имя носит это учебное заведение. Он был замечательным студентом, прекрасным товарищем, игруном в футбол. В теннис это вообще в настольный, это близко не подходи. А еще в перерыве Валерий Абисалович мог быстренько решить задачу по гармонии и дать всему курсу переписать ее, чтобы не было никаких проблем. У меня до сих пор хранится тетрадь, в которой замечательно рукой Павла Матвеевича, нашего учителя по гармонии, было написано: оценка не стоит, смотри у Гергиева. Тогда еще в музыкальном училище Валерий Абисалович учился по классу фортепиано, а также дирижированию у Анатолия Брискина. В 1972 году юный Гергиев поступил в Ленинградскую консерваторию на факультет симфонического дирижирования в класс легендарного Ильи Мусина. Еще в студенческие годы будущий маэстро начал громко заявлять о себе, победив на международном и всесоюзном конкурсах. После окончания консерватории Валерий Абисалович был принят в Кировский, ныне Мариинский театр. Его дирижерский дебют состоялся в 1978 году с оперой Сергея Прокофьева «Война и мир». Годами позже Гергиев стал главным дирижером, а с 1996 года и по сей день занимает должность директора и художественного руководителя. За долгие годы дирижерской деятельности маэстро возглавлял лондонские симфонические, роттердамские и мюнхенские филармонические оркестры. Взмахи его дирижерской палочки знакомы ведущим музыкальным коллективам Берлина, Парижа, Вены, Милана, Нью-Йорка и не только. На протяжении тех лет, которые я наблюдаю его как высокого профессионала и ведущего дирижера в мире, он, конечно, меняется немножко стилистика, даже отношение к звуку. То есть я вот покажу так, это будет звук, или я покажу вот так, этот звук будет. И вот, мы растем, мы изменяемся. У него разные стилистики и методики дирижирования, разный подход. Сегодня Валерий Абисалович Гергиев возглавляет ведущие театры страны – Мариинский и Большой, и нередко приезжает с гастролями на малую родину. В сцене письма вопросов у меня не было. Модерато, сыграйте, пожалуйста, 4-й такт все. Модерато, двойная черта, 4 четверти. Перед анданте кон мо, то 3 четверти. В возрасте 17 лет порог Владикавказского музыкального училища переступил Туган Сохиев, окончив до этого музыкальную школу по классу остинской гармоники.
Учился он у Анатолия Брискина дирижированию. Затем в 1997 году поступил на факультет оперного и симфонического дирижирования под руководством Ильи Мусина и Юрия Темирканова Санкт-Петербургской государственной консерватории. Еще будучи студентом, Сохиев дирижировал оркестрами Санкт-Петербургской консерватории и Государственного академического Мариинского театра. В 2001 году его пригласили на должность музыкального руководителя Уэльской национальной оперы. В 2003 он на год занял этот пост. Туган Таймуразович в разные годы был главным дирижером Национального оркестра Капитолия Тулузы и немецкого симфонического оркестра в Берлине. Начиная с 2014 года на протяжении 8 лет был музыкальным руководителем Большого театра. Сохиев многократно выступал с оркестрами Вены, Мюнхена, Нью-Йорка и многих других ведущих музыкальных коллективов. Примерно в 2001 году Тимур Зангиев, будучи 7-летним мальчиком, впервые встал за пульт дирижера симфонического оркестра Владикавказской филармонии. До этого момента с 3-летнего возраста он занимался хоровым пением, а затем игрой на скрипке. Он начал очень рано заниматься. Сначала на скрипке он занимался у Леонида Гуржибекова. Очень хорошо он занимался. И, между прочим, Леонид Гуржибеков первый как-то в нем решил пробудить эту струю дирижера. И как-то у нас готовился вечер, где должны были выступать хор и дирижировать, естественно, хормейстер. И Леониду Георгиевичу пришла мысль о том, чтобы мальчику передать палочку дирижерскую, чтобы он продолжил. Но он, конечно, перед этим уже репетировал, как-то уже был готов к этому. И неожиданно для всех очень удачно это сделал. После чего композитор и дирижер Тамерлан Хусроев взялся за обучение юного Тимура. Во время учебы в музыкальной школе при колледже искусств имени Гергиева Зангиев выступал также в качестве дирижера с оркестром Бориса Темирканова в Нальчике. В 2005 году он поступил в Академический музыкальный колледж при Московской государственной консерватории имени Чайковского в класс профессора Анатолия Левина. Он на первом курсе был приглашен уже в театр Станиславского. Там был конкурс объявлен на должность помощника дирижера главного. Их было 5 человек, из 5 выбрали его. Он был первого курса студент. И с тех пор он работает в театре Станиславского уже сколько лет. После окончания колледжа молодой дирижер получил высшее музыкальное образование в Московской государственной консерватории имени Чайковского. За все время своей творческой деятельности он успел выступать в театрах Милана, Брюсселя, Турина и Мюнхена. Сегодня Тимур Зангиев – дирижер Московского академического музыкального театра имени Станиславского и Немировича Данченко. Также сотрудничает с Большим и Мариинскими театрами. В возрасте 8 лет маленькая Дана Муриева первый раз встала за пульт дирижера перед симфоническим оркестром. Еще одна воспитанница Тамерлана Хусроева окончила сначала музыкальную школу по классу скрипки и фортепиано, после чего стала студенткой колледжа искусств. Дана Муриева тоже начала рано заниматься симфоническим дирижированием, тоже под руководством Хусроева, тоже делала большие успехи, но занималась она на теоретическом отделении и тоже поступила в консерваторию в класс Левина. Они все пошли к нему, потому что это действительно один из ведущих педагогов, очень хороший педагог, который хорошие знания им дает. Дана Муриева многократно выступала с коллективами Владикавказского симфонического оркестра, Мариинским театром и театром имени Станиславского и Немировича Данченко. С 2024 года молодой дирижер работает в Тольяттинской государственной филармонии. Георгий Алабегов в возрасте 6 лет начал заниматься в музыкальной школе по классу фортепиано, а в 15 лет впервые встал за дирижерский пульт, выступая с камерным оркестром Владикавказского колледжа искусств и симфоническим оркестром Государственной филармонии. В 2014 году окончил Санкт-Петербургский музыкальный колледж имени Римского-Корсакова по классам хорового и симфонического дирижирования. 5 лет спустя уже консерваторию, причем с отличием.
Будучи студентом, он впервые руководил оперным оркестром. Албегов несколько лет был главным дирижером Бурятского театра оперы и балета. А сегодня Георгий периодически выступает в Мариинском театре. Осетия подарила миру не одно поколение талантливых музыкантов, прославивших ее. Каждый дирижер – это уникальное явление в культуре, ведь он воплощает замыслы композиторов. Это человек, обладающий исключительным слухом, чувствующий каждую ноту и все динамические оттенки в музыке. Становление дирижерской школы Тамерлана Хусроева – одна из ярких век в музыкальной истории республики. Вот на ваш взгляд, уважаемые гости, что заставляет молодых людей, мальчиков и девочек Северной Осетии брать в руки дирижерскую палочку и становиться за пульт, дирижерский пульт и в последующем фактически формировать историю, культурную историю страны? В первую очередь, конечно, это пример. И тогда мы возвращаемся в прошлое столетие. Ну, сначала это Вероника Дударова, потом бессменный, замечательный Павел Арнольдович Едых, а потом появился Валерий Гергиев. Вот так идет. Значит, пример Гергиева, он, так сказать, стал таким моментом, когда все поняли, что здесь может быть зародиться дирижер. Потому что, когда такого уровня музыканты на них равняются, я помню даже такой, не имеющий отношения к нашей беседе, но когда с супругой Валерия Гергиева стала девушка, которая играет на национальной гармонике, то на следующий год в колледж искусств имени Гергиева гармонистов было больше, чем пианистов, вокалистов и всех взятых. Такой все рванули феномен. Играть на национальной гармошке. Да. Так бывает. Ну, конечно же, примеры вот этих замечательных имен, потому что раньше посещение филармонии было не то, что тебя заставляли, а туда ходили с радостью. Это был совсем другой город, не такой пресыщенный, сказать, и заполненные машинами и всем посторонним. Все очень любили детскую филармонию, а взрослые ходили на вечерние концерты. И, наверное, пример Гергиева был главным и первым, после которого начался феномен развития дирижерской школы, которую, вот, видимо, в историческом этом времени выполнил Тамерлан Тутарбекович Хусроев. Ну, прежде всего я хочу сказать, что это не массовое явление, и дирижер – это явление такое, что это редкое явление. Воспитать молодого дирижера нужно очень много сил, времени и много людей, которые помогают им. Вот один из тех людей, который помогал нашему классу и помогает сейчас, это Ацамас Макоев. Я хочу сказать, что вопрос не только, он и морально, эмоционально, административно, очень часто себе во вред, но он делал такие вещи, что не всякий человек, не всякий музыкант на это пойдет. И делал самое главное, у молодых людей был симфонический оркестр. Оркестр – это самый лучший учитель, это одна из главных составляющих в воспитании молодого дирижера. Вот какой бы ни был педагог, все равно какие-то вещи, они вскрываются, учатся на симфоническом оркестре. Мало того, что он замечательный композитор, прекрасный, наверное, самый лучший из тех, которые сейчас существуют в Осетии, но мы с удовольствием исполняем эти сочинения. Но он еще и смотрит далеко вперед, что нужно для осетинской культуры. И в этом смысле, конечно, вы правы, молодые люди – это будущее Осетии. И внутри каждого музыканта сидит, ну, не только обыватель, а сидит еще
некая субстанция, которая хочет вложить что-то в развитие и раскрыть себя как личность. И вот в этом смысле такое элитарное искусство, как дирижерское, это вот такой, ну что ли, объект, который имеет такую огромную силу притяжения. Я хочу сказать, что вот такая традиция пошла, она еще от Павла Арнольдовича. А я еще совсем еще юным музыкантом, совсем юным мальчиком. Отец мой оркестрант, работал в оркестре, хотя он композитор, я родился в семье композиторов. Но он меня брал всегда в оркестр, еще совсем маленьким. И я помню, что в каждом концерте он брал сочинение осетинского композитора. Обязательно. Это была традиция такая. Кроме того, я помню, были совершенно роскошные фестивали осетинской музыки. Каждое лето. Музыкальное лето Осетии. Это значит, все 3 месяца в парке звучала осетинская музыка. Потом были пленумы Союза композиторов. Царство Небесное. Председателем Союза композиторов это Христофор Плиеву, Илья Габараеву, особенно Христофор Плиеву, который включал всех композиторов, даже самых молодых, в эти пленумы. Это были инструментальная, симфоническая, хоровая, вокальная, все жанры были представлены. И это была все осетинская музыка. Она процветала. И надо сказать, что в это время написано самое большое количество сочинений осетинских композиторов. Потому что были люди, которые двигали это вперед. Оркестр – это центр, вообще-то, центр культуры музыкальной. Когда он есть, тогда есть композиторы, которые пишут для него, востребованность в этих сочинениях. Что развивается и вокальное, и инструментальное, и разные, все жанры развиваются благодаря оркестру. И Ацамаз абсолютно прав. Мы, конечно, нуждаемся в таком коллективе, который будет пропагандировать без оглядки и без каких-то еще формальных оформлений. Вот. Раньше можно было так. Вот пришел Павел Адольевич, звонит ко мне. Я вообще был молодым человеком, говорит. А вот ты мог бы написать для нас увертюру, а вот есть у тебя что-то, а вот это есть у тебя, мы тебя ждем. Будет такой оркестр, наверное, появится такой человек, который займет место Павла Арнольдовича в этом смысле, вот в этом хорошем деле. Вот. Я сейчас вижу, как дирижер нашего народного оркестра говорит об осетинской музыке. Мне это приятно, мне это ласкает душу, что он радеет за осетинскую музыку. Вполне возможно, что появятся какие-то шедевры, написанные для народного оркестра. Я должен сказать, что народный оркестр обладает широчайшими возможностями. Он ничуть не уступает ни симфоническому оркестру, ни хору, ничему другому. Абсолютно нисколько. Есть вот некоторые жанры, которые вот в этом оркестре звучат лучше, чем где-либо. Я просто знаю, вот была такая кантата «Ночь царя Ивана» Николая Перько. И вот он долго искал, какой же оркестр надо применить. И потом сказал, нет, это должен быть только народный оркестр. И действительно, у Свиридова масса сочинений, где звучит народный оркестр. В симфоническом это так не звучит, но в народном звучит потрясающе. Это вот такой теплый звук, особенно когда домры играют. Это человеческая речь, это голос, который... Душа народа. Да, что-то такое в нем есть. Но осетинская музыка – это широчайшая палитра, это богатейший материал, совершенно неисчерпаемый еще. И он просто ждет своего времени, и молодые таланты появляются. Я знаю, что ученик Ацамаза Сергей Баговый учится в Московской консерватории. Чрезвычайно талантливый человек. Недавно представил вот цикл романсов. Я был очарован. Весь зал был очарован этим. Но вот такие люди, он скромничает, но у него много учеников. И у нас вот вся надежда вот на это, вот такой тандем. Композиторы, дирижеры, которые неравнодушно относятся к музыке вообще. А значит, и к музыке, к которой он причастен, по своему генетическому, что ли, составу и по долгу. Потому что Павел Арнольдович,
он это делал подолгу. Он считал своей обязанностью делать так, чтобы в каждом концерте звучало сочинение осетинского композитора. Так отца И нас так научил. Да. Тенгиз Владимирович, вы представитель молодого поколения дирижеров. Скажите, какая путеводная звезда вас вела на вашем профессиональном творческом пути? Моя путеводная звезда, у нее есть имя, это Газданов Булат Гапоевич. На самом деле я до 5-го курса института в Москве, когда я учился, и не подозревал, не было мысли самой, как бы становиться дирижером. Просто в какой-то момент у него были физические, так скажем, проблемы со здоровьем. И вот он попросил, но планы очень резко поменялись, потому что были еще планы остаться в Москве, как бы как исполнитель, как инструменталист, там, где-то попробовать себя. Но он попросил, надо приехать, помочь. И ситуация, когда я просто отказать не мог. Вот момент я бы хотел сейчас еще рассказать, такой забавный из института, из времен. Первый курс поступления, вот я поступил, первый мой урок по дирижированию, по поводу школы осетинской и отношения к ней. Когда я пришел на первый урок, вел Максим Евтушенко у нас дирижирование, он сразу так, откуда, чего? Я говорю, Осетия. О, Осетия? Ну, такой, сейчас мы начнем дирижировать. А я похвастать успехами в колледже, так сказать, не мог. Еще не было никаких, я же говорю, планов. Там дирижирование он проходил как-то так в начале штатном режиме таком. Я говорю, нет, давайте вот мы вернемся к азам, мне что-нибудь из антрактов Бизе и что-нибудь такое пока что. Ну, я имею в виду отношение само по себе. Когда он узнал, что представитель Нос-Осетии приехал в Владикавказ, у него сразу, значит, у меня должна быть хорошая школа дирижирования. То есть такая уже сложившаяся школа и представление о том, что с Осетии приезжают достаточно сложившиеся музыканты. Асамаз Владимирович, в одном из своих интервью вы сказали, что 21 век можно назвать веком Тамерлана, имея в виду Тамерлана Тутырбековича. Вот в 20 веке Анатолий Аркадьевич Брискин подарил миру двух великих дирижеров – Валерия Гергиева и Тугана Сохиева. На ваш взгляд, на сегодняшний день сложилась вот эта школа преемственности в векторе дирижирования в нашей республике? Да, я за каждое слово отвечаю, и благодаря вот тому, что Тамерлан Хосроев, во-первых, композитор. В иерархии музыки есть такая книга, по которой судится все, что происходит в музыке. Там первая глава – это композиторы, дальше идут вторая глава – дирижеры. И так идет все инструменталисты, вокалисты и все остальное. Он сам выдающийся композитор, он даже музыку не писал, и он, лет 15, по крайней мере, то, что при мне, 20, он все время отдает детям. Ведь когда он пришел с Тимуром Зангиевым, маленьким, я все думал, что это вообще цирк, все это ерунда. И последующие, я не понял. Я потом через несколько лет извинился перед ним за все то, что не понимал. И мы начали что делать? Ведь он занимался в классе. И хочу сказать, что занятие в дирижерском классе – это еще помимо духовного, умственного, это еще затраты материальные, потому что этому ребенку, 10 лет ему или 110, это уже не важно. Если они проходят в классе, должны играть 2 концертмейстера. Им надо платить зарплаты. И вот это вот он все делал сам. Пока республика додумалась, что надо хоть как-то вот это сделать. Это отдельная история про Тугана. А вот про Тимура Зангиева, Хета Гатидеева, Дану Муреева, Албегова, это все он изыскивал свои личные средства, чтобы нанимать концертмейстеров. А я был его подручный тем, что я в оркестр государственный, что не делается ни в одной стране всей планеты. Есть закон, нельзя государственному оркестру непрофессионала, тем более 12-летнего ребенка. Потому что когда это началась, наша история отношений с Тамерланом, с его классом,
13 человек мне почти в лицо бросили заявление об уходе. Они ушли из оркестра. Тогда это еще мы на Миллера были, в Северостинском. Таким образом, это задело профессиональное самолюбие. Да, они сказали, мы вот в ваших экспериментах и цирках участвовать не будем. Половина потом вернулись. Ну, а он оказался прав. Он просто... Это было все это все было ново, потому что мало того, что мы понимали, что нужен оркестр, и уговорами, и окриками, и кнутом, и пряником, в общем, они работали, дети. Потому что сколько бы ты в классе ни занимался, пока ты не выйдешь перед оркестром, и когда на тебя 60 человек смотрят, ты должен... Там идет рост, мне так кажется. Мы еще их принимали на работу, потому что они все из очень простых семей. А раз ты на работу принял 12, 13, 14-летнюю там, Дану Мурееву или Хета Гатидеев, сразу приходит прокуратура. Называется, вы эксплуатируете труд детей. А мне нужно было, чтобы им родители, извините, штаны купили, платья, рубашки и вот это. И они там это все, потом прокуратура это понимала. И так. Так что вот он продолжил. В 21 веке это его век. Ну и давайте от Тимура Зангиева просто посмотрите. Сейчас попробуйте попасть на концерт Тимура Зангиева. Там есть еще гениальный Хет Актидеев. Сейчас он просто в поисках. Это Дана Муриева. Георгий Албеков, его ученик, уже стал лауреатом премии Костахи Тагурова. Так вот будем говорить. Это вот все вот за эти 20, каких-то 20 лет. А мы сейчас имеем пока маленький камерный оркестр, и там подрастает новое поколение. Ну, может, мы все фамилии вам сегодня не будем говорить, но у них есть уже возможность играть и работать с симфоническим оркестром. А это очень сложно. Они одинаково с ненавистью смотрят, что я встану за пульт, что Тамерлан, из Тенгиза пригласим тоже, пока по любопытству, что дети. Но их надо заставлять, это не демократическая форма уважения, правления и общения. Тамерлан Татурбекович, вы скажете, на детей, фактически десятилетних детей, ложилась консерваторная нагрузка. Это психологический, это интеллектуальный, колоссальный труд. Как дети выдерживали? Ну, я скажу, даже не консерваторная нагрузка. Потому что на дирижерский факультет симфонического дирижирования поступали после высшего образования, когда заканчивали консерваторию. Мы же... все ученики нашего класса, нашей группы, потому что Атсамас принимал активное участие, он многое правильно очень сказал, вот, но они миновали вот этот период консерватории, они сразу поступали на симфонический факультет. Неважно, какого возраста человек стоит перед оркестром, важен его профессионализм и умение работать с оркестром. Возникали проблемы психологического плана, потому что можно научить работать с партитурой, учить партитуру, можно научить каким-то вещам, которые мало кому доступны. Но вот психология работы с оркестром – это самое сложное. Найти контакт с оркестром, найти такую форму общения – для того, чтобы они видели в тебе не ребенка, а дирижера. Каждый из тех музыкантов, который сидит в оркестре, он имеет своих детей. У него возникает вопрос, почему он там, а не мой сын. Возникает, почему я здесь, а он там. И надо показать свой профессионализм, показать свое умение и право стоять за дирижерским пультом. А для этого нужно очень много знать, очень много пройти, много составляющих в себе иметь. Это не так просто, и не все с этим справляются, далеко не все. Но время оно как-то отсеивает, фильтрует,
И те, которые имеют твердую цель, идут к ней, они этого достигают. Ну, я скажу так, что для всех молодых людей, исходя из своего опыта педагогического и человеческого, главное в жизни – это цель. Потому что способности, они у кого-то видны, у кого-то не видны. Я мало, честно говоря, в последнее время в это верю. Я верю в цель. Потому что если это есть, тогда и человек идет к этой цели, у него открываются эти способности. Он находит пути, которые позволяют найти в себе те силы, те резервы, которые есть у тебя как у личности. И он достигает тогда цели. Очень часто мы удивляемся, как этот человек смог это сделать. Ну вот, с Божьей помощью Бог помогает тем, кто сам что-то делает. Поэтому, прежде всего, это труд. Правильный труд. Моя задача – правильно научить, не обманывать. Педагог должен как бы указывать самый короткий путь. В этом его основная цель. Потому что если учить неправильно, к сожалению, тогда ты подставляешь своего жизненного спутника. Я отношусь к ним не как к детям и не как к ученикам, а как к людям, которые идут с тобой по жизни вместе. Просто у них меньше опыта. Исторически сложилось, что да, профессия дирижера, она возрастная профессия. И к этой профессии приходят, как правило, к 50 годам. Но между тем вы сломали этот стереотип. Тенгиз Владимирович, вы были преемником Булата Газданова. Это большая ответственность. Что вы в тот момент чувствовали, когда взяли в руки дирижерскую палочку и почувствовали всю зону ответственности за доверенное вам детище Булата Газданова? Я считаю, что это огромная ответственность. Но это было и есть непросто. Чтобы это не стало хуже, чтобы не опустить уровень, говорить о каком-то прогрессе, сказать, что я сделаю что-то лучше, это, наверное, было бы неправильно, что-то можно сделать по-новому, но лучше это вряд ли. Я просто... главное стараться изо всех сил, чтобы это сохранить. Тот уровень, до которого он его, в принципе, довел, то, что там написано, все это для оркестра, все его труды, чтобы это все звучало, чтобы это все не терялось. И народная музыка в том виде, в котором она звучала, так скажем, в оригинале, пускай это народная, пускай это авторская, но написанная для народных оркестров, чтобы она оставалась в том неизменном виде, в котором она была, чтобы этот первоисточник не потерялся. Но между тем Булат Газданов также написал много из своих произведений, которые легли в основу репертуара оркестра. Конечно. Сегодня, на сегодняшний день, что из себя представляет репертуар оркестра народных инструментов? Репертуар достаточно обширный на самом деле. Да, было обработок и собственных сочинений Булата очень немало в оркестре, но вот, не знаю, сейчас как пример давайте, можно и детские концерты, потому что именно там мы подходим к вопросу больше составлению репертуара на эти концерты, подходим больше, чтобы показать разноплановость, разнохарактерность и показать всех наших композиторов. Вот у нас, допустим, Эдуард Дауров, он у нас и артист, и ведущий, он каждый концерт нам рассказывает. Сейчас Христофор Плиев, что вы знаете этого композитора великий, ну, рассказывает, что это первая опера Коста и так далее, Фатима рассказывает. А сейчас, ну, если это маленькие дети, скажем, да, вот эту песню тоже написал Христофор Плиев. Ну, для детей опера это что-то объемное, что-то тяжелое. Они это думают, что значит это что-то сейчас сложное будет. А нет, это, допустим, маленький джигит, либо там песня для моздокских девушек или что-то еще. И программа бывает, ну, мы стараемся всех наших композиторов, да, в один концерт все не умещается, но основную часть и Феликса, и Алборова, Хаханова, ну, естественно, та же песня Чижгайма, которая вроде, она по факту уже народная, то есть ее знают все, но как бы это ни звучало странно, мало кто знает, кто ее написал. Но мы стараемся всех наших композиторов на концертах показывать детям как минимум, потому что они их не знают, а нашим детям, и в принципе не только детям, это надо знать.
По поводу Булата, у нас всегда начинается концерт и заканчивается концерт, если это не какой-то тематический вечер, одними и теми же произведениями. Это завел не я, это уже лет, наверное, 30 назад или что-то около того, с осетинского праздника начинается и заканчивается хонга и спектакль «Шатибати». Это неизменное правило. Я Это такая считаю, традиция классная. да, не вправе трогать эту традицию. Ну, это вот песни, которые... Вот они точно бывают из Булата Газданова в каждом нашем концерте. Атамаз Владимирович, скажите, кто стоял рядом с вами и Тамерланом Татырбековичем в момент, когда вы начали этот смелый новаторский эксперимент с симфонической школой для детей? То есть однозначно вы говорите о том, что были противники, были те, которые сопротивлялись вашей инициативе. Ну а кто был рядом? Никто. Абсолютно никто не был, потому что это было такое время, ну, уже не стало Павла Арнольдовича Едых, и у нас был такой разброд, еще не был назначен никто. Но вот с того момента мы и начали. Мы ни на кого. Не У полагались. нас помощников не было. Мы все делали сами в этот период. Просто потом, когда они, как сказать, все понимали, что растут новые дирижеры, то вот тогда все остальные, знаете, у хороших результатов сразу находятся помощники. Я помню, вот вершина всего вот его класса была, почему это не показывают по телевидению, было 100-летие Вероники Дударовой, и на сцене Большого зала консерватории в Москве оркестр Мариинского театра. Это был 2015 год, 5 декабря. И все его ученики дирижировали оркестром. Даже Гергиев не вышел дирижировать. Все дирижировали его ученики. И тогда все вот... Там эта преемственность. Мы все воочию, ушами, сердцем все поняли, что вот это... А сейчас вот сказать, я дирижировал оркестром Мариинского театра. Ни он не может сказать, ни я не могу сказать, ни он не скажет. А и его ученики дирижировали. Так что нам никто не помогал. Мы сами набрались смелости, еще одно слово, и попробовали это. А в мировой практике подобный опыт был, Тамерлан Татырбекович? Я не знаю. Ну, вообще-то, есть такой фильм, итальянский мальчик дирижировал «Прелюды». Вот. И, ну, это, скорее всего, как было исключение из правил. Да и сейчас тоже. Вы правы, что это вторая половина жизни. И сейчас я тоже так считаю. Вот. Но... Это определенный жизненный опыт, ко всему прочему. Да. И не только опыт. Это еще нужен жизненный интеллект, что ли. Есть вот интеллект, который доступен молодым людям, а есть некоторые вещи, которые ни через книги, ни через что-то другое не познаются. Они приобретаются опытом. Потому что нужно сопоставить какие-то факты, чтобы найти истину. Мы все всегда ищем истину, мы всегда ищем ответы на вопросы, порой на такие, на которые невозможно найти ответ. Они остаются и после нашей жизни. Вот музыкальное искусство – это одна из самых сложных проявлений вообще-то в жизнедеятельности человека и в искусстве. Сложнее этого ничего не существует. Это философское определение. Вот. А какие образы там раскрываются? Такие, которые, как кто видит. Можно интерпретировать одно сочинение так, что это будоражит разум, волнует сердце. И вообще создает вот такую наполненность после вот общения вот с таким искусством. А есть это же самое сочинение дирижирует другой человек. Или это не только дирижирование, это и театр, это и прочтение книги, это очень многие вещи в искусстве. И там нету этого. Все зависит от личности человека, который соприкасается с художественным произведением. Это как картина. Видишь одно, один видит одно, другой другое, третий вообще ничего не видит.
И это еще в Поэтому, том числе и про внутренние проекции. ну, вы правы, да. Но вообще-то это вот такой интеллект, который приобретается вот в течение всей жизни. Но, вот знаете, мир непостижим. До сих пор есть вещи, которые трудно очень определить. Вот я сам не понимаю, каким образом молодые люди достигают каких-то моментов. Но в том числе есть вещи, которые доступны им. Знаете, вот когда есть такая фраза: «Устами младенца глаголит истина». Вот он видит человека, одного дядю, и он плачет, другой он улыбается. На уровне подсознания, интуиции. В дирижерском искусстве интуиция, подсознание, если хотите, вот такое парапсихология или что-то, это имеет большое значение. Это харизма. Дирижер один выходит, и уже музыканты чувствуют темп, чувствуют характер, настроение, хотя он ничего еще не сделал. Он не говорит, но он мыслит в это время. И это музыканты считывают. В тот момент, когда вообще-то в оркестре, как правило, в хорошем оркестре, а мы дирижировали разными оркестрами, самыми хорошими, сидят интеллектуально развитые люди. Все они закончили консерваторию, аспирантуру. Многие из них профессора в разных учебных заведениях, работают в консерваториях. Кто-то вообще очень известный. Вот. И надо стать за пульт дирижерский, чтобы нести информацию и вообще-то проецировать интерпретацию сочинения. И вот здесь должно произойти чудо. И вот молодые люди каким-то образом на это бывают способны. Открываются какие-то порталы. Харизма имеет большое значение. Она приобретается не только вот с какой-то тренировкой. Это многие вообще необъяснимые вещи. Но, скажем, спорт. Немножко я увлекался в юности карате. Но противник проигрывает еще до начала боя. А если тебе нужно разбить кирпич, он ломается до того, как ты прикасаешься к нему. Значит, есть какие-то вещи, которые мы изучаем, мы ими пользуемся. Как это происходит, до конца человек не знает. Но он ищет и находит. Молодые люди в этом смысле это очень большое поле деятельности. У них нет еще сопротивления жизненного опыта. Вот это нельзя, там опасно, здесь какие-то предрассудки. Они свободны от этого всего. И это плюс. И если делать ставку вот на какие-то вот такие вещи, они могут творить очень такие большие дела. Иногда я сам удивляюсь, это невозможно сделать, но они делают. Поэтому до конца ответить на этот вопрос очень сложно. Пожалуй, я вот до сих пор еще учусь многим вещам. Нам приходилось бывать в разных классах, и мы ездили на конкурсы, на мастер-классы, смотрели лучшие школы, лучшие мастер-классы, дирижеры. И в какой-то степени накопился какой-то опыт. Я не опираюсь на свой личный опыт, а на опыт тех школ, у которых это лучше получается. И тогда это можно брать на вооружение себе. Это с точки зрения педагогической. Легко надо отказываться от каких-то вещей, где ты, может быть, вот увидел это, он делает это лучше, чем я. Так это же хорошо. Я это возьму себе на вооружение. Но если этому учишь молодых людей, не столько давать знания, а сколько уметь добывать их, тогда
в тот момент, когда они уходят из твоего класса, это становится отправной точкой в дальнейшем познании жизни, мира, профессии. Очень многих вещей, которые делают человека личностью. И это тезис о том, что знания невозможно дать, их только можно взять. Я не скажу так, и то, и другое. Но, пожалуй, вы правы в одном, что если человек может брать знания, если он научен добывать знания, вот тогда можно быть уверенным, что он многого очень достигнет. Тенгиз Владимирович, вопрос к вам. Как складывался ваш путь как дирижера? Как вы научились и добились уважения целого оркестра как молодой дирижер? Ну, я в коллективе, по-моему, сейчас 10 лет получается. В этом году я в этом коллективе. Началось все, как я вернулся с Москвы. Булат в тот момент как раз работал над 2 или 3 произведениями. Оркестровал, работал, там, писал, что-то сочинял. И как раз вот я летом приехал после всех этих экзаменов. И он мне говорит, вот сейчас мы их доделаем. И с сентября, когда ты выйдешь на работу, вот это будут твои произведения. Я их не трогал, я над ними не работал. И от А до Я они как бы твои. То есть это не было там даже как бы такой... Может быть, это было даже правильнее, потому что не было сопротивления со стороны коллектива в плане, что вот Булат нам сказал так, а мы привыкли играть иначе или что-то. Я думаю, это было очень правильно с его стороны, что начало произведение неигранные на тот момент еще в оркестре. И я сам с ними мог интерпретировать их, как я хочу, и оркестр не стал бы как-то ставить препоны, как-то возражать или, может быть, даже не в открытую, но все-таки. Вот очень интересно, есть произведения в оркестре, которые достаточно известны и на слуху у людей, они стали любимыми в народе, но между тем есть незаслуженно забытые произведения, которые хранятся в архивах. Есть ли возможность их реанимировать сегодня? Конечно, есть. И подарить им вторую жизнь? Есть, и над этим надо работать. Мы это делаем периодически. Не все вокалисты. Есть проблема огромная, допустим, если брать песенный вокальный репертуар. Очень много песен написано нашими классиками на тексты тех времен, которые сегодня очень не актуальны. Песни таких вот эсеровских времен, они как бы, я не говорю, чтобы их забыть, стереть, они имеют место быть, но как-то их модернизировать под современные. Потому что молодежь, условно, да, но они не будут слушать там очень много песен колхозников, песен того, там, труду и социализму и всего остального. Есть очень много мотивы хорошие, музыка хорошая, прекрасная, но песня сегодня, она уже не актуальна. То есть мы ее можем сыграть, но публика ее не воспримет сегодняшним днем. Как бы, я же говорю, можно сохранить и тот текст, но что-то современное тоже можно. Вот как переделалась даже песня об Орджоникидзе, сейчас поет Владикавказ, песня о Синем городе, потому что уже не Орджоникидзе там, да, поменяли слово. Вот только так работать. Вот мы с Ириной Георгиевной, ей, допустим, тоже вот одно произведение, ее же стихи, но хочу, чтобы она там пару куплетов, пару моментов переделала. Там есть куплеты очень красивые про горы, про природу, про Осетию, но мотив вот сам там скажет нам «страна да страна», вот такое вот про социализм, но сегодня оно не актуально, мне кажется, оно недолговечно будет. То есть один раз исполнить, но люди забудут это. Но на 90% репертуар оркестра состоит все-таки из осетинской народной музыки и оркестровой музыки, написанной композиторами, осетинскими композиторами. А между тем вы берете в работу, например, русскую музыку или классику, для того, чтобы поддерживать некий такой профессионализм коллектива? Да. У нас есть, они давно написаны, там есть какие-то отрывки из того же Бизе, Арлезианка, там, Фарандола, которые технически, которые мы берем больше, может быть, это будет сейчас некрасиво сказано по отношению к Жоржу Бизе и к Фарандоле, но я ее понимаю, что как концертное произведение на сцену вынести не могу. Произведение написано для более широкого
формата, ну, больше людей требуется как минимум. У меня в коллективе там меньше 30 человек сидит. Как бы они прекрасно, допустим, не играли технически, они, ну, это мы испортим, так скажем, произведение. Ну, по факту это так и есть. И не потому, что там не сыграно что-то, что все сыграно, но не хватит красок, не хватит другого. Ну, это для симфонического оркестра изначально написано. Либо нужен оркестр наподобие, как если народные брать, как Осиповский, где махина, где там 80-90 человек сидит. Да, там это прозвучит как надо. Но я лично эти произведения играю больше для того, чтобы это было в руках, это было технически, все-таки это другая манера игры, это не национальная, это вот все типа бегушки, там есть что поиграть. Но это я как пример фарандолу привел. Помимо, ну, русские, естественно, тоже народные есть. Есть произведения всех народов, по-моему, Кавказа есть, ну, там и дагестанские, и чеченские, и ингушетия есть, ну, когда все, ну, как бы достаточно репертуар обширный. Просто то, что мы играем здесь, ну, по большому счету, оно, мы же должны пропагандировать именно наше народное. Мы играли, вот когда филармонию отреставрировали, только она еще не стала филиалом там, Мариинского театра на тот момент, как она только открылась. Мы там через 2-3 месяца, у нас там был концерт, мы там играли и русские, там был сказ о Байкале, Будашкин, и еще что. То есть, как бы это уже филармоническая сцена, она уже позволяет как бы что-то играть, вот, ну, такую разноплановую программу. А когда ты между тем же, там, скажем, Чижгаймой и какими-то Хантасарт, ты не можешь туда в репертуар вставить, ну, никак, ни фарандолу, ни сказ о Байкале, это просто из программы концерта он выпадет, он будет там лишним. Асамаз Владимирович, вы возглавляете Союз композиторов Северной Осетии, один из старейших в Советском Союзе. Он был основан в 1938-1939 году, да, если я не ошибаюсь. Также он является на сегодняшний день одним из крупнейших в Северо-Кавказском федеральном округе. Но помимо этого вы также и дирижируете. Вот расскажите, насколько вам, как дирижеру, с каким материалом вам комфортно работать, со своим или же все-таки с материалом, написанным другим композитором? Вот в группе, тут нас трое здесь сидят, я явно не дирижер. Я просто люблю дирижировать. Композитор имеет право, потому что изначально в понятие композитора все входило. Он и дирижировал, сам все и ноты писал, и все. И я, это может быть не скромно, но я хотел дирижировать. Анатолий Аркадьевич Брискин заставлял меня заниматься. У меня не хватало времени на это. Мы делали все для Тугана, Софьева, в тот период. А так получилось, что когда мы остались без симфонического оркестра, это я вам как председатель Союза говорю, когда осетинские композиторы остались без симфонического оркестра осетинского, который исполнял и пропагандировал произведения осетинских композиторов, у нас получился вакуум. И мы несколько лет пытались как-то найти возможность, и вот собрали пока камерный оркестр, и для того, чтобы он существовал, надо было выходить. Я с возрастом или к старости становлюсь националистом, ну, в хорошем смысле. Я всех люблю и обожаю, но я хочу, чтобы больше звучала музыка осетинских композиторов. Потому что Тенгиз и все оркестры народных инструментов, включая Ходовский оркестр, все хоровые коллективы, и вот сохранность осетинской народной музыки. Это все сделал человек, перед которым для нас мы благоговели всегда. Это Булат Газданов. Потому что если будет отдельная передача о Булате Гапоевиче, я все расскажу, как мы играли, как мы с ним ездили в Болгарию 8 дней на поезде туда, 8 дней обратно, как мы в вагоне репетировали. Это отдельная песня. Ну что делаем? Я что делаю? Я не только свою музыку дирижирую, свою-то смело можно, но я на каждом концерте играю музыку Тамерлана, Феликса Алборова, Аслана Кукойти. И то, что вот для моего состава, камерного оркестра филармонии, и потихоньку и мальчики его, молодые новые ученики, они тоже подходят. А там уже он их заставляет любить, и, ну, не заставляет в хорошем смысле.
Он нам преподносит на блюдце золотом произведения осетинских композиторов. И его все ученики, все от Тимура Зангиева до вот 3, которых вы еще не знаете пофамильно, они всегда исполняют и мою музыку, и Тамерлана, и вообще музыку осетинских композиторов. Через нее он делает двойную работу. Мало того, что он профессионалов готовит, он еще готовит людей, влюбленных в свою музыку. А я считаю, что мы здесь живем во Владикавказе, в Осетии, то в каждом учебном музыкальном заведении должна звучать музыка осетинских композиторов. Не только на гармошке, а и вокалисты, и скрипачи, и кларнетисты, все, кто ходит в музыкальную школу и в колледже, в училище, они обязаны играть осетинскую музыку. Потому что попробуй ты в Ереванской консерватории получить диплом. Ни одна девушка не получает диплом, пока она не споет на экзамене 20 колыбельных песен на армянском языке. А здесь можно вообще ничего даже не трогать. А у нас сколько музыки? Как вот вы говорите, вот у Тенгиза, наверное, целый Булат даже не успел это все продирижировать. А сколько у нас произведений, которые так и не исполнялись, эти партитуры, пока все вот в архиве находятся. Значит, И ждут своего часа. В смысле, надо учить любить свое, откуда ты. Поэтому одно дело сказать, вот из Осетии дирижеры, вот как все поняли, что эти все... Теперь все равно же мы главные во всей стране. Все равно же Гергиев и то, и да, он вообще главный тут это все. Но тем более мы должны это поддерживать и научить любить осетинскую музыку. Поэтому я, когда дирижирую, меня совсем абсолютно лавры дирижера никак не интересует. Я как до конца жизни буду помощником Тамерлана и всех вот таких замечательных людей, и тех, которых здесь нету, и Агунды Кокойти. Я перед ними всеми преклоняюсь. Вот это их профессия. А я всегда рядом с ними. Я готов быть на побегушках рядом с ними, чтобы делать главное дело – осетинская музыка. И народная – это здесь. Потому что все оркестры, народные инструменты, они все внуки, правнуки Булата Гапоевича Газданова. Потому что это был главный коллектив. И был главный коллектив, которым руководил Едых. С него все вышли и оркестр филиала, и все, и Гергиев, и Цохи, по сегодняшнему. Вы очень интересной темы коснулись. Это обновление состава оркестра. Вы говорите, что к вам приходят молодые люди. Вот скажите, насколько сложно влиться в оркестр и с каким настроением и энтузиазмом, возможно, вы принимаете молодых музыкантов в свои ряды? Я могу не стесняюсь сказать, что в наш оркестр, вот Северо-Осетинская филармония, камерный оркестр, у меня очередь стоит, все хотят к нам в оркестр. У нас нет уставок, чтобы мы как-то вот элементарную какую-то минимальную зарплату делали. А так у нас, 100 не скажу, но 30 заявлений у меня есть. Они все готовы перейти на работу в Северо-Осетинскую филармонию. Просто нету денег. Сейчас такое время. Все говорят, денег нет. А надо людям платить зарплату. Тенгиз Владимирович, касаясь темы молодых кадров, оркестр – это живой организм, который постоянно обновляется. В вашем составе есть Мурат Цырихов. Мурат Цырихов известен публике как исполнитель таких произведений, как «Шау Саштата», «Синий город». Вот Мурат Цырихов в оркестре уже более 60 лет. В этом году ему исполняется 85. Да. И он гордится тем, что в его трудовой книжке всего лишь одна запись. Это запись именно как сотрудник оркестра народных инструментов имени Булата Газданова. Скажите, а молодые люди к вам приходят? Конечно, у нас очень много сейчас на самом деле молодежи. И вот этот диапазон с только-только окончившие колледж, 19-20-летние, можно сказать, еще дети, и Мурат Цырихов, и, что самое такое приятное, что, мне кажется, нет ни одного человека в коллективе, дети, они приходят, молодежь, и видят, условно стоит за контрабасом Мурат Цырихов. Как-то дело даже не в том, что преклонение перед личностью, дело в том, что возраст, как минимум. Но Мурат Цырихов настолько
обаятельный и добрый человек сам по себе, что, мне кажется, в оркестре нет ни одного человека молодого даже, который бы, ну, каждый раз с такой радостью, с любовью его встречают, каждый раз ему помогают. Уже, ну, где-то в силу возраста там даже ноты поискать, где-то что-то, когда там много партий на пульте, все к нему очень с теплом, как и он. Вот у нас там флейтистка в этом году пришла там новая. Он, ну, так как еще и рядом у нас находится контрабас и духовая группа, он и все объясняет, даже если, может, где-то можно было, он все равно он там все объясняет, где что, где паузы, где лишний раз, даже на перерывах, а вот здесь надо вот так сыграть, здесь надо, он отчасти даже выполняет еще где-то и мои функции, так скажем, где-то подсказывает. Ну, не все замечания в первый день, то есть человек пришел, я не буду сразу наседать на какого-то человека, чтобы ждать от него с первого раза, чтобы он все сыграл. Это, опять же, еще и национальный репертуар. То есть ты такому не учился, там, ты так не играл. Такие, ну, ритмические фигуры чуть-чуть, ну, непривычные там, для людей. Там в Ростовской консерватории учится девочка на заочном. Ей непривычно. Он ей подсказывает еще помимо меня, там, в перерыве, до работы что-то. Такое отеческое наставничество. Да, на самом деле очень, мне кажется, ну вот я слежу за ними, за молодежью, их уже очень немало на самом деле. Может, не пол состава, но человек 10 там есть, людей, так скажем, до 30 по возрасту. Это, мне кажется, очень, ну это полсостава, да, у нас так-то немного людей. В совсем недавнем интервью вы говорили о том, что на сегодняшний день оркестр переживает хорошие времена. Говорит ли это о том, что у оркестра в данном случае наступает некий ренессанс? И что вы можете сказать о том, что вот мы все знаем, старшее поколение знает, что в конце 90-х оркестр Булата Газданова собирал целые залы. В какой-то момент произошел перелом. Что сегодня? Ну, сегодня хорошие времена для оркестра в плане, есть возможности какие-то. Знаете, за оркестр-то очень мало гастролировал за всю свою жизнь. И она больше об этом. То есть для коллектива это обязательно. Для коллектива, ну, для роста, для того, чтобы, ну, мы видели другие сцены, выступали для других зрителей. Оставался какой-то мандраж, какая-то ответственность. Но у нас в республике, естественно, мы там, ну, если брать тот же Остинский театр, ну, многие из этих людей, которые в оркестре, они уже выросли на этой сцене, можно сказать, они там уже нет, у тебя нервного трепета перед концертом, у тебя нет каких-то таких, ну, понятно, каждый музыкант волнуется, но вот чего-то нового, каких-то ощущений уже давным-давно не было. И мне кажется, вот, ну, последние несколько лет мы не то чтобы активно, но пытаемся выезжать, выступаем на разных сценах, где-то благодаря другим там коллективам. Вот в этом году мы ездили благодаря приглашению ансамбля «Россия», ну, имени Зыкина, там ее художественный руководитель Дмитрий Дмитриенко приглашал нас. Мы выступали там 2 концерта в Москве дали, в Москве, в Подмосковье совместно с ними, и плюс вот в фестивале поучаствовали. В прошлом году в Санкт-Петербург вы ездили? Нет, в прошлом году мы тоже в Москве были, это был позапрошлый год. В прошлом году мы в Доме музыки выступали. Позапрошлом тоже вот на Кремлевской сцене тоже выступали. Это тоже, мне кажется, для музыканта это рост. То есть ты сидишь на главной сцене страны, рядом с тобой такие коллективы выступают, ну, легендарные какие-то там еще, ну, в нашей сфере. Коллективы не только русских народных, и ты смотришь, знакомишься, какое-то взаимное какое-то общение там с музыкантами из Алтайского края, еще откуда-то, ну, далекие. И ты смотришь, оцениваешь еще и их культуру. Ведь на самом деле мы можем только свое... Вот если мы выросли здесь, в Осетии, ну, часто такое наблюдается, и ничего другого не видим. Ну да, русскую культуру мы в целом знаем, но мы особо и не ценим свое, я имею в виду. А когда ты уже в сравнении посмотрел, не потому что там, допустим, наше лучше, ты видишь уже, что вот отличие в прямом, это вот здесь вживую, вот они в своих национальных костюмах играют такую музыку. Эти горловое пение, там еще что-то, инструменты совершенно другое. Тогда ты уже и к своему относишься иначе, и, ну, более так трепетно. В этой беречь, культурной да. палитре. Ты уже понимаешь, да, что это чего-то достоит. Тамерлан Татурбекович, вопрос к вам. Вот интересно услышать ваше мнение. Насколько дирижер может отходить от партитуры и привносить свое в произведение? И как вы учите своих студентов?
стопроцентно следовать написанному? Или же все-таки привносить свою некую нотку, свое видение? Я отвечу на этот вопрос, если позволите, я немножко об Атсамазе скажу. Да. Он немножко скромничает, а я вот такой вот факт расскажу. Как-то вот была в филармонии репетиция, Агунда пела его сочинение для хора с симфоническим оркестром. И вот я не помню, был дирижер, который как-то вел репетицию. Но в какой-то момент, это мне сами музыканты рассказывали, и те, которые пели в хоре, а Агунда была в зале в этот момент. И надо было встать и продирижировать. Атсамаз встал за пульт симфонического оркестра, перед ним хор, и он начал дирижировать. Мы, говорит, с таким удовольствием начали петь. Так это естественно было. Такой посыл был со стороны дирижера. Поэтому, то есть как... Он немножко скромничает, а в нем сидит очень большой музыкант и дирижер, и все вместе. Вообще дирижер – это прежде всего человек, который играет хорошо, а Атсамаз очень хорошо играет. Вот, а потом уже и дирижер. И также мы воспитываем молодых. Ты должен играть, хорошо играть на каком-либо инструменте или на нескольких, желательно. Для дирижера так лучше. Вот, а потом поэтому я хочу сказать об Атсамазе, что он вполне на своем месте и очень интересный музыкант. Мне нравится, когда он интерпретирует, скажем, разные сочинения, но в том числе какие-то миниатюры мои. Мне это нравится. Поэтому, это об этом. Теперь ваш вопрос о партитуре и о том, что там можно увидеть. Вот смотрите. Вы читаете книгу. Один человек видит только то, что есть. Для кого-то это процесс. А другой может видеть между строк. И может далеко заглядывать за этот барьер. Все зависит от интеллекта человека и от его наученности. Любая партитура, симфоническая, хоровая, наверное, народного оркестра, это не исключение. Вот. Это есть какие-то правила. Есть стиль музыкальный, есть сочинения, которые нужно интерпретировать соответственно традициям исполнительским. Есть сочинения современных композиторов, которые надо уметь увидеть. Уметь увидеть и форму, и интерпретацию. Много очень моментов. Я не буду сейчас перечислять, это много времени займет. Вот. Но не все возможно написать в партитуре и в нотах. Это невозможно. И недавно вот Атсамаз присутствовал на моем мастер-классе. Это были произведения Шопена. И мы смотрели с ним вместе в ноты. Написано очень просто, очень мало нот. Но когда играешь, звучит целый оркестр, оркестрально звучит. Поэтому я по молодости, когда писал какие-то сочинения, меня все поймут сейчас здесь присутствующие, пытался делать так. Вот это надо написать, вот это тоже, вот это надо указать, все. И получалось так вот, черным черно. И трудно ориентироваться исполнителю. Поэтому оптимальный вариант – это когда написано главное, но очень важное. Партитура не бывает, у хорошего автора она не перегружена. Хотя вот немцы, например, указывают очень точно в своих партитурах, я имею в виду немецкие композиторы. Итальянцы точно, в общем, прописывают темпы, какие должны быть. Вот в традициях русского исполнительства многое исходит из того, что нужно полагаться на дирижера. Не все прописано. Это зависит от стиля. И грамотный дирижер, образованный, он должен понимать, к какому сочинению как надо подходить. Вот. А что касается видеть, это каждый видит в меру своего таланта, в меру своего образования и в меру своих музыкальных способностей. Целый мир для одного открывается, дирижера. И музыканты это чувствуют исполнитель. Дирижер сам не исполняет.
он организует музыкантов и через них воплощает свою волю и интеллект, и содержание. Я бы сказал так, это, особенно если это касается аккомпанемента, с вокалистом или с пианистом, или он должен как-то... Это антенна, которая воспринимает сигнал и передает оркестру. На это нужно время. А для того, чтобы передать этот сигнал, нужно свои действия показывать вперед. Это целое искусство. Вот, кстати, в связи с этим вопрос, который возникает у обывателей. А есть некая дипломатия, диалога у дирижера с оркестрантами? Не всегда все получается так, как хочет, наверное, дирижер. Вот в этом отношении дирижер имеет право сделать замечание. Но вы знаете, кто-то из великих деятелей военного искусства сказал так. Надо уметь отдавать команды, не унижая, а исполнять эти команды, не унижаясь. Это очень важный вопрос. Потому что сказанное по какому-то определенному случаю может вызвать раздражение, а может вызвать понимание. И это искусство дирижера. Потому что дирижер, он не только музыкант, это и психолог, это и актер, это и предприниматель. Это и, ну, вы знаете, очень много всего составляющих в профессии дирижерской. И от того, как он этим пользуется, зависит его успешная работа. Но, безусловно, главное – это умение общаться с оркестром. Чтобы твои действия… Это вот как Геврит Караян говорил. Вот оркестровые музыкант и вообще работа с оркестром, и оркестровый музыкант – это огромный труд. Порой просто граничащий с возможностями человеческими. Но надо сделать так, если есть хоть малейшая возможность превратить это в удовольствие, не надо упускать такого случая. И вот эти вот моменты, они придают, что ли, дыхание в новой работе. Есть дирижеры, которые практически мало говорят. Они все показывают руками, глазами. Глаза – это самое важное средство в дирижерском искусстве. И у них все получается, как по маслу идет. Вот. Есть разные дирижеры. Хороший дирижер, который мало говорит, но его понимают. Вот недавно в Питер приезжал Зубин Мета. Это выдающийся, ну, это мировая величина. А Дана Муриева услышала, что у него там будет репетиция, купила билет и специально поехала туда. Где она там находилась и где она ночевала, это за кадром остается. Но она была на всех его репетициях. И каждая репетиция заканчивалась аплодисментом в адрес дирижера. Такие дирижеры, они говорят мало очень, но самое важное. И умение провести свою мысль лаконично, затратить минимум времени на репетицию и достичь максимум результата, это и есть уровень дирижерский. Этому надо учиться. Ну, когда приезжает Тимур Зангиев, мы всегда идем на его репетиции. Мы обязательно учимся. Мне приятно бывает, что когда-то сказанное мною, вот я вижу воплощение вот это. А я сам это тоже получил от других выдающихся музыкантов. Мне повезло учиться у самых лучших музыкантов и педагогов. То есть, опираясь на плечи титанов, мы растем сами и даем эту возможность расти молодому поколению? Ну, так, но это даже несколько больше. Это больше, чем просто данные, которые помогают расти молодому поколению. Наше эфирное время подходит к концу, уважаемые гости. И ваше видение, что ждет школу дирижирования Осетии в будущем? Ацамаз Владимирович.
Я думаю, что у нее впереди такое же замечательное будущее, потому что то, что делалось до сих пор, с прошлого по нынешнее столетие, это пока это в наших руках, в наших силах, продолжать это, помогать ему, помогать им, давать им возможности роста и побольше давать им выступать с оркестром. Так что все будет впереди. Тенгиз Владимирович. Ну, благодаря Тамерлану Татурбековичу и таким людям вокруг, я думаю, дирижерское будущее в надежных руках. Главное помогать, я думаю, если еще со стороны, так скажем, наших вышестоящих инстанций получать хорошую помощь, у нас все будет хорошо. Тамерлан Татурбекович, есть такая статистика, чтобы завтра на сцену вышел симфонический оркестр, сегодня 10 тысяч мальчиков и девочек должны пойти в музыкальную школу. У Осетии есть потенциал выпустить завтра на сцену симфонический оркестр? Ну, в Осетии очень большой потенциал не только в этой области, а в разных областях. И я в этом просто убежден. Очень талантливая молодежь, которая стремится учиться, приобретать знания, достичь каких-то успехов в жизни. И не единым хлебом, что ли, мы живем и сыты, хотя это все очень важно. Я скажу, что конкретно, если вот, то у нас скоро будет концерт благодаря Цамазу Владимировичу, который предоставляет нам очередной раз уже свой оркестр. И надо сказать, что иногда я даже вот бросаюсь такими словами. Оркестр вообще не проблема. Мы будем его иметь столько, сколько нам нужно. А сам думаю, не надо гневать Господа, это может прекратиться в какой-то момент. Ну, пока Ацамаз рядом, у нас есть такая возможность, и не только Ацамаз. Вот Эльбрус Тамурадович Кубалов очень помогает, он таким двигателем является тоже. И благодаря ему тоже мы это имеем. А 14 числа у нас будет концерт в новом здании филармонии, это бывший дворец культуры металлургов. Там есть вот такое прекрасное фойе в таком сталинском стиле, в таком сталинский ампир. Вот, фойе, где очень хорошая акустика. Мы там думали расположить этот оркестр в середине. Новый концертный зал, они так и сделаны. Оркестр в середине, кто хочет, может смотреть на дирижера со спины, а кто хочет, может смотреть со стороны лица. Тоже очень интересно. Вот. И там у нас будет концерт. В программе у нас будут шедевры мировой музыкальной классики, серенада Дворжика, простая симфония Бенджамина Бриттона и, конечно же, осетинская музыка. И будут звучать несколько сочинений для фортепиано с оркестром от Цамаза Макоева. Мы с удовольствием их играем, потому что он пишет шедевры. Вот я ему говорю, это шедевр. Да ладно, я говорю, ну я знаю, что это шедевр. Дай мне это сказать. Приходите, вы сами в этом убедитесь. Спасибо вам, уважаемые гости. Это была интересная и насыщенная беседа. Спасибо. И Вам спасибо. На этом мы прощаемся с вами, уважаемые телезрители. До скорых встреч в эфире.